Стоит отметить, что ровно 101 год назад, 11 августа, родилась поэт София Парнок. Открыв ее творчество, я поняла, что я не буду никаких приставок делать. Это самостоятельный поэт. Мы с ней ровесники в 100 лет. Ровно 100 лет и один год назад родилась поэт с очень нелегкой судьбой, с грустными большими глазами, как у кита. И я решила почтить ее память двумя стихотворениями. В этот вечер нам было лет поста. Темно, и не видно, что плачу. Нас везли по Кузнецкому мосту, и чмокал извозчик на клячу. Было все так убийственно просто. Истерика автомобилей вдоль домов непомерного роста, на вывесках глупость фамилий. В вашем сердце пустынность погоста, рука на моей ноге чужая, извозчик, кричащий на остов, уныло кнутом угрожая. Нет мне пути обратно, накрик кричу от тоски, бегаю по квадратам шахматной доски. Через один ступаю, прочие не мои. О, моя радость скупая, ты и меня раз, двои. Чтобы в полмеры мерить, чтобы в полверы верить, чтобы в полголоса выть, чтобы собой не быть. Спасибо, Олег Токарев. Импровизация, кстати. Импровизация. Вы понимаете, да?